сегодня поздравим меня с днем рождения. Я диджей Такса. Приветствую всех, кто сегодня поздравил, пожелал мне счастья, любви, здоровья. Охуенная пати! Мне очень нравится охуенные пати, блядь. Кураж, заведение все говно, все остальные. Кроме клуба «Релакс», который находится сегодня с нами. Это клуб у камина. Отдыхаем. Конец. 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 Так, я не пойму, кто тут сидит, блядь. Эй! Парняги! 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 Идите танцевать? Парняги! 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 Идите танцевать? А я в это не играю, блядь! Нет, ну, я просто раздеваю, призываю!